Приветствую! Я Марина Королева, ученый-нейрофизиолог, психолог-психотерапевт и медик. Сегодня я вам предлагаю одно очень интересное видео, которое я записала для вас со своим авторским методом работы с негативными эмоциями. Эта техника называется «Костер». С какими негативными эмоциями нужно работать? С такими, как страх, обида, чувство вины, злость, раздражение. Если эти эмоции долго присутствуют в нашей голове, они сжигают нас изнутри. С этим надо что-то делать. И вот эта вот методика как раз помогает справиться с этими негативными эмоциями. Для того, чтобы выполнить эту технику, сядьте в какое-то спокойное место, наденьте наушники, остановите пока видео, приготовьтесь, и когда будете готовы, запускайте. Делайте все, что я прошу, представляйте то, что я прошу, и вы получите очень интересный эффект. И вот представьте себе, что вы сидите у костра. Может быть, даже лучше закрыть глаза. Представьте себе, что в этом костре горят вместо дров те негативные эмоции, которые вы испытывали. И у вас с собой рядышком лежит целая стопочка дров. И вот вы берете одну палочку и вспоминаете, что это ссора, например, с кем-то из близких. Вы бросаете эту палочку в костер и видите, как она загорается. Она загорается, и вместо того, чтобы доставлять вам неприятность, она вас не обжигает, вы сидите на расстоянии от костра. Она вас согревает, вы чувствуете прилив энергии. И вот эта вот негативная энергия превращается в позитивную. Вы берете следующую палочку. Возможно, это какая-то обида. Кто-то вас обидел, и вы помните об этом. Вы бросаете эту палочку в костер и видите, как она загорается. Как она сгорает и становится еще чуть-чуть теплее. Костер разгорается, и вы получаете еще немножко энергии. А вот какая-то целая дубина. Это ваш страх. Страх чего-то, чего вы сами знаете. Бросайте, не жалейте. Вот постепенно она занимается. Пламя начинает лизать ее, эту дубину. Она загорается и становится еще теплее. Становится совсем тепло. Приятное тепло расползается по всему телу. Берите следующую палочку, бросайте ее. Может быть, это злость на кого-то, кто вам сделал какие-то неприятности. А вот может быть целая кучка мелких щепок. Это ваши мелкие ошибки. Сами они, в общем-то, сильно не досаждали вам, но вместе возникает ощущение: ну что же я? Берите, не жалейте. Пшик! Кидайте их и посмотрите, как они быстро вспыхнули и сгорели. Берите следующую палочку. И с каждой палочкой, которая будет гореть в этом костре, вы будете чувствовать, что ваши страхи исчезают, ваши обиды сгорают, чувство вины куда-то растворяется, и все эти негативные эмоции добавляют вам энергии, силы, веры в себя и внутреннего тепла, такого тепла, которым хочется поделиться с другими людьми, такого тепла, от которого становится радостно на душе. Возьмите еще несколько палочек. Может быть, они лежат уже подальше, и это были события каких-то давно минувших дней. Неважно, даже если они уже немножко отсырели, через некоторое время все равно сгорят. Наблюдайте внимательно, как эти палочки принимаются гореть. Вначале робко и несмело, потом их охватывает пламя,
а вы чувствуете тепло, вы чувствуете прилив энергии, и вы чувствуете себя совсем другим человеком, согретым изнутри и готовым отдавать тепло другим людям. Смотрите, как горит этот костер. Наблюдайте за ним. И вот сейчас, когда вся необходимая работа вашего бессознательного по работе с вашими негативными эмоциями будет закончена, вам захочется сделать глубокий вдох, выдох, открыть глаза, еще немножечко посмотреть на этот костер. И вот сейчас, когда вы выполнили эту технику, попытайтесь осознать, что изменилось в вашем состоянии. Понравилось? Стали меньше негативные эмоции, с которыми вы работали? Эту технику можно делать много раз, до тех пор, пока эти негативные эмоции вас тревожат, беспокоят, отравляют вам жизнь. И если вы зарегистрированы на наш мастер-класс по улучшению памяти, омоложению мозга, мы подробно разберем, почему важно работать с этими эмоциями. А если еще не зарегистрированы, вы можете это сделать, вот там внизу есть ссылочка. А теперь вы можете дать эту ссылочку тем людям, которые еще не знают об этой технике и которые еще не зарегистрированы на наш мастер-класс. Им это будет очень полезно. Вы им поможете и получите от этого свою долю гормонов счастья. Так что давайте, лайкайте, присоединяйтесь к нам, подписывайтесь на наш канал. А самое главное, ничего не бойтесь, будьте здоровы и счастливы.